Короче, сегодня будем разбирать и смотреть, в чем дело, почему он стучит сильно. Да. Так. Мне это очень интересно. Не знаю, как кому. Я думаю, есть такие желающие посмотреть на это. Вот сюда, наверное, подденем сейчас и чем-то. Это прокладка, а вот наш диафрагма, да? Или шой, да. Вот эта хуйня, бля. То, что качает, я так понял. Или само этот качает. Вот что качает, ребят. Вот этот сам, как типа поршень, видите? Короче, нажимает пружина сюда. Но у меня силы столько не будет, чтобы его нажать. Ох, нихуя себе, бля. Так, что получается? Это как в компрессоре. Точь-точь. Вот этот клапан он запускает, а выпускать не выпускает, короче. Вот она идет сюда и пошел там двигатель в эти трубки. Вот она. Так. Вот. Это нам не нужно. Вот она, видите, клапан этот. И он у меня заходил в газы двигатель, зараза. Короче, захотел газы двигатель, и там, где слабые места, оттуда он выдавливал масло. После того, когда я поменял его, и перестало капать в тех местах, где я менял шланги, все, оно перестало, и все. Получается, что ни хрена этот клапан не держал. А как он попадал в двигатель? Через тот клапан, что находится внутри, видите? Там внутри еще клапан есть. Вот через него, наверное, сука, и попадал в воздух. И за это он у нас стук делал. Где еще здесь дырка есть? Вот еще какой-то дырка здесь есть. Вот он. Может даже и это хрен его знает. Этот так раз так. И такой же там стоит сзади, вот здесь внутри, вот тут сзади. Сейчас посвечу, может, эти. Короче, там тоже такой же стоит, точно такой же клапан. Так, открутить можно только, если я его здесь с пистолетом захуярю, бля. Мы его открутим, только он может вылететь с сучара пружина. Сейчас мы что-то придумаем. Так, резинки эти. Что еще? Этот клапан тоже. Это обратный клапан, что ли? Это обратный клапан. Здесь нажимаешь, она интересная конструкция. Сейчас мы его разберем и посмотрим. Мусоркой сделаем, потому что, блядь, вдруг стрельнет. Это пружина хреновая, блядь.
Сука, крутится там тоже. Да, крутится тоже там. Придется здесь тоже ставить ключ. Вверху засуну. Сейчас попробуем его открутить. Все, заебись. Вроде бы. Так. Вот это поршень. Так, это клапан. Вот это клапан. О, с него можно сделать хороший, блядь, пробойник, блядь. Угу. Так, это мы оставим себе. Так, посмотрим останки, куда делись. О, пружина какая, блядь. Нихуя себе. Так, сейчас мы должны открутить. Так, эту беду. Смотри, снять это, что то, что он ходит ходуноком, что там хрен его знает. Так, давай посмотрим. Вот он. Вот это поршень. Вот колечко его. Вот он колечко. Кольцо его. Какой-то не из металла, какой-то хрен не знаю. Пластмасса какая-то. Ни хрена себе. Придумали же. А вот его клапан тоже. Сучара. Вот он выходит в строй, что попадает газы, блядь. Вот сюда аж попадает газы. Сейчас мы его посмотрим, что там. Вот. Вот этот клапан, наверное, не держал и все в двигатель, в картер попадало. Газы и вот выдавливало масло со всех щелей. Бля, на меня все время все ищешь, где она капает, моешь, вытираешь, бля. Шланги уже сколько поменял, вот. Получается, он должен зажимать, здесь дырки какие-то. Так. А вот этот, видите, оно вроде бы все одинаково. Тут, видите, дырка вроде бы нету такого, а тут есть. Ну, короче, ребята, вот я разобрал его, короче. Видите, с чего он состоит. Как его вылечить? Я так понял, что клапан этот не держал, и он все время открытый был. Вот это, видите, лопнутый он, видите, скорее всего он лопнутый, бля. Из-за него может тоже быть. Потому что другой клапан, видите, целый он. Вот еще один клапан, тоже целый. Вот еще один клапан, тоже целый. Видите, получается, из-за этого клапана, вот из-за этого вся херня произошла. Скорее всего, что газы попадали внутрь, и не было той компрессии, и она тарахтела. Только из-за этого, ребят. А этот поршень, не знаю, сейчас посмотрим, как она сядет. Наверное, поршень навряд ли, туго же пошел сучара. Его еле вытащил. Наверное, хер засунул. Ага. Не, заснул. Нет, поршень хорошо, ребят. Поршень заебись. Хорошо, вся проблема, наверное, была все-таки вот в этой клапане. Видите, он его лопнуло, там дырка. Только из-за него и стук происходил. Так что, ребята, если вы будете менять, он просто лопнул. Будете менять, когда выкидывать, разберите. Запасные оставьте.
Вдруг пригодится, хрен его знает. Так, тут как. Ну вот и все, ребят. Еще какой-то там внутри клапан, видите? Тут тоже где-то клапан съел. Сейчас мы его можем вытащить, кстати. Тоже такое же было. Вот, смотрите. Я эту резинку сейчас только что снял. Вот, видите, клапан одинаковый. Так что, ребята, ничего не выбрасывайте его. Потому что если накроется у вас, можете разобрать. Например, вы первые купили новое, а это просто как донор будет у вас, клапана эти. Так что, ребята, что вы видите, все одинаковый клапан, а один лопнутый. Вот причина его, блядь, 100%. Еще раз показываю. Сейчас. Вот эти все целые. И он сучара находится именно вон там, под этим поршнем. Вот. Ребят, вы увидели его конструкцию. Я показал вам. Все, ребята, всем пока. У кого какие вопросы, там пишите комментарии. Может, у кого-то там когда-то получится это. Ну, с этим проблема только единственная получается. Этот клапан разорванный, из-за этого стук. Я так где-то 80% только из-за этого. Почему он накрывается? Эти все нормально. Все, ребят, всем пока. У кого какие вопросы, там пишите комментарии, ставьте лайки. Бай-бай.